Да, это звук. Давно не было этого звука, да? Чтобы огонь гудел, как в новой печи, не было дыма в доме и неприятного запаха, нужно заказывать чистку печи и дымохода у профессионалов. Посмотрите, как бывают забиты колодцы. Вы не сможете почистить так колодцы, как мы, проникнуть в самые закутки с помощью профессионального пылесоса. Посмотрите, какой бывает налет, как это опасно. Наш инструмент позволяет, не поднимаясь на крышу, вычистить все до верха дымохода. После такой чистки стенки дымохода встают идеально чистыми, как в начале, до самого верха. Аккуратно, до песчинки вынимаем сажу со всех колодцев. Внутри печки идеально чисто, как будто она новая. Обращайтесь к нам, и будет вам тепло.